месте славного города Барнаула шумел ленточный бор. Хранителем его богатств, как водится, был медведь. Когда пришли люди, да затеяли стройку великую, медведь зорко присматривал за ними. Людей медведь не обижал, и за доброту местные уважительно прозвали его Дед Медвед. Эх, посмотри, давай, честной народ! Эх, всюду медь у нас до серебра!